В музейном комплексе «Россия. Моя история», в которой представлена история нашей большой страны, начиная с древних лет до наших дней, открылась выставка «Якутия. Новороссия». В экспозиции рассказывается о наших военнослужащих, находящихся в зоне специальной военной операции. Это история нашей страны, нашего народа, которая создается в настоящий момент. Здесь наглядно рассказывается о том, что происходит сейчас на Украине. Мультимедийность экспозиции позволяет показать не только документы, подлинные вещи военнослужащих, но также и видео. Таким образом, событие освещается глазами очевидцев. Я приехала сюда со своей семьей в 2014 году, когда началась Первая война. Мы проживали в Луганской области, город Попасная. Это вот, чтобы ориентировочно объяснить, вот город, который сейчас брали, Бахмут, это 20-15 километров от нас по прямой. Вот, мы приехали, потому что в наш город зашли украинские войска и начали, как говорится, нас освобождать. Нас начали бомбить. Первое было попадание у нас во дворе сложился двухэтажный дом. Там жил мужчина с ребенком. Ребенку было 9 лет. Мужчину достали сразу. А мальчика в подвале привалило плитами. Вот на сегодняшний день я вот так и не знаю, он там умер мучительной смертью, либо он погиб сам. Его мама 3 дня бегала вокруг этого дома и просто орала. Никто не мог поднять вот эти плиты, чтобы вытащить ребенка. Это забыть невозможно, я до сих пор не могу спать. Наша республика одной из первых пришла на помощь своим согражданам. Оперативно были организованы сборы пункта помощи, люди несли свои деньги для гуманитарной помощи, вещи, продукты. Много на передовой бойцов якутян, которые отправились на спецоперацию, чтобы помочь мирным жителям освободиться от фашизма, защитить родину. Там у нас 7 вот в бою двухсотилось, и если считать меня, то 10 трехсотых. Вот в одном бою. Это был самый печальный день в нашем отряде, когда мы в бою потеряли, наших боевых товарищей. И вот те ребята, которые погибли, они, как настоящие бойцы, они сразу внутрь побежали. То есть они пошли навстречу врагу. Мы надеялись на стрелковый бой. Как надеялись? Это было бы для нас лучше, потому что каждый из нас стрелять-то умеет, в принципе. Оказалось так, как оказалось, потому что они били нас с расстояния, а потом уже начали, то есть там уже с 6 утра началось, а мы заехали где-то в 11:20, насколько я помню. И все это продолжалось минут, наверное, 40 в самом этом. Да? А потом еще в окружение попали, из окружения выходили, там и минные поля были и прочее. Отдельная тема – как Якутия помогает своим военнослужащим. При руководстве Ильдархана Айсена Сергеевича Николаева были созданы оперативный штаб, единый координационный центр, в рамках работы которых были созданы так называемые опорные пункты. Опорные пункты с представителями Якутии именно для работы, оказания содействия, помощи нашим военнослужащим из Республики Саха-Якутия на местах. Созданы 3 опорных пункта. Это на территории Донецкой Народной Республики, Запорожской области. Мы, в частности, базировались в городе Кировском. Как вы знаете, город Кировск – это подшефный наш город, где Республика Саха-Якутия проводит восстановительные работы. Освещают события специальной военной операции оперативно и достоверно наши военные корреспонденты. Они прошли специальное обучение и профессионально пишут своими репортажами историю наших дней. Тяжело было слышать о постоянных обстрелах с 2014 года. Многих коснулась потеря близких им людей. Наши земляки, якутяне, служили вместе с соседями, дальневосточниками. Настрой у них был где-то с искрометным юмором и с историями. Они всегда хорошо и по-хозяйски обустраивают свои места дислокации, учат коллег из других регионов, особенно навыкам ведения быта на природе. На многих из нас произвело впечатление сравнение после возвращения из регионов, где проходит СВО,
Чувствуется контраст. Мирная жизнь на всей территории страны совсем другая, чем там. Все потому, что наши там работают каждый день, не пуская вооруженных НАТО бандитов к нам. Ну, мы одни из первых, получается, поехали вот с такой миссией. Ну, поначалу мы никак не могли привыкнуть, да, там, ну, не то, что привыкнуть, а, ну, страшно, когда артиллерия там постоянно, ДРГ, там, обстрелы, вот это вот все. И потом откуда-то появляются очень позитивные ребята и дарят улыбки и хорошее настроение нашим военнослужащим. Это вот артисты театра эстрады, вот, Киджа, Эрхан, когда приезжали, организовали там для ребят в заброшенном там ДК, Дворце культуры, что ли. Там все разбомблено было. И когда ребят собрали, там, ну, это все в строжайшей секретности, конечно, на очень короткое время. И вот когда они принесли колонку, начали петь там свои песни на якутском языке, это вообще, я чуть не заплакал даже. Я думал, что где-то мы в Якутске, что ли, находимся, или где-то в деревне, где-то там. Вот. А мы действительно были там на окраине села, там не очень далеко от фронта, поэтому очень все секретно было. Ну, ребята, хочу сказать, вот артисты молодцы, ну, не труханули, ничего. О якутах в зоне проведения спецоперации отзываются как об умелых бойцах, отзывчивых товарищах и храбрых воинах. В первую очередь это грамотные охотники, да, все они сплоченные, братская чувствуется у них вот это, да, прям связь. Четко выполняют команды, да, между собой ориентируются, в принципе на местности везде ориентируются отлично, отзывчивые, ну и идут только вперед, ни шагу назад, собственно. Я как командир могу сказать следующее. Бойцы стойкие. Хочется сказать и главе Республики Саха-Якутия спасибо вам, что вы подготавливаете таких бойцов, которые могут и умеют выполнять задачи. Спасибо матерям, отцам, что они работают с нами. Именно эти люди приближают победу все стремительнее и быстрее. Военнослужащие из Якутии в числе первых отправились на спецоперацию, так как не могли поступить по-другому, когда стране угрожает опасность. Когда действительно страна в опасности, когда общество еще не в полной мере сориентировалось, что происходит, потому что мы поехали туда тогда, когда еще не было мобилизации, когда еще по телевизору об этом мало говорили, когда еще никто ничего. Были люди, которые мне прямо в глаза говорят: что ты туда едешь убивать людей, зачем тебе это надо, они там хорошие там, и так далее. То есть не совсем было понятно ничего. Но... Да, таких случаев, конечно, много было. И люди говорили, что зачем тебе это надо и все такое. Да, ну а кто? Кто, если не мы? На СВО я смог себя реализовать как врач. Я выполнял работу по спасению жизни солдат. Пусть недолго, но на моем счету достаточно много людей, которым я оказал первую помощь, врачебную помощь, медицинскую помощь, и часть из которых я смог даже спасти. Вот лежишь сейчас в окопе под обстрелами, думаешь, ну все, приехали. И такой: а нет, вам, выкусите, прорвусь, я выживу. Ну, дома ведь меня ждут близкие, которые любят, с нетерпением ждут, как героя, не испугавшегося, не предавшего свою родину. Оперативно среагировала республика и в плане оказания медицинской помощи. Якутия также протянула руку помощи Донбассу. На протяжении 8 лет у людей не было возможности получить консультации специалистов, у них не было возможности проведения операций, которые смогли организовать наши офтальмологи там на месте. И, конечно, люди очень сильно благодарили. Спасибо большое, огромное спасибо врачам, дай им Бог здоровья. Благодарим Якутию за помощь, которая сейчас нам оказывается. И сейчас очень приятно встретиться с людьми, которые приезжают оттуда как посланники доброй воли, которые нам сейчас помогают в трудной ситуации. Спасибо большое. Большое спасибо за операцию. Сейчас стало лучше. Хочется мне поблагодарить весь коллектив. Спасибо большое якутским докторам. Благодарю всех якутян.
Выставка «Якутия-Новороссия» дает возможность каждому взглянуть на происходящее глазами тех, кто пострадал от действий украинских властей, тех, кто защищает их, и всех тех, кто остался неравнодушен к общей беде. Побывав там и пройдя этот нелегкий путь, вместе с ребятами, увидев все своими глазами, всю эту боль местных жителей и пообщавшись с ними, я сделал себе определенные выводы, что мы там находимся не зря. Это наша Родина и наши граждане, и их надо защищать. Победа будет за нами, это лишь вопрос времени. Когда ты едешь по освобожденной деревне, и тебе навстречу высыпаются дети, пожилые люди, женщины, и вот тебя вот провожают теплым взглядом, под колеса техники бросают цветы. Вот это было с нами. Мы это чувствовали. Мы чувствовали поддержку наших союзников. Это дорогого стоит. То есть мы не просто так туда зашли. Мы чувствовали себя освободителями. Это такое непередаваемое ощущение, что ты выполняешь правильную работу. Музейная экспозиция – это не только констатация факта. Это наша с вами история, история страны, которую знать необходимо. Это очень большая, кропотливая работа большого круга людей, иначе это было бы просто невозможным. И спасибо я хотел бы сказать всем им за этот итог работы. Но это живой механизм, это живая материя, и мы будем развивать дальше и дополнять эту выставку. И мы хотели бы, чтобы на основе этой выставки Якутия-Новороссия, чтобы в будущем создать именно музей, который бы рассказывал именно подвиг якутян, россиян, которые именно происходят в настоящее время, борьбу за независимость России, за новый миропорядок, который все-таки должен основываться на тех ценностях, которые у нас имеются, которым мы базируемся, и тех духовно-нравственных ценностей, которые мы всегда стояли и стоим как государство, как Российская Федерация.